Добрый вечер, люди, ваши вашей теплой Чтобы вы были сады, А и богатые, Харьков, Христово, вас Бог все рождает. С ним, поляк, вы не двери, И кто

<м、-м, тоже очень, конечно, поддержаться. Беременные дети желают. Ну и люди в То есть это все, которые только что купались. О, молодцы! Это обряд, это традиция священная. Я верю в то, что кто окунается 19 января на крещение Господня тот. Целый год себя чувствует хорошо и не болеет. Дня на день на пищах тобто нічого не їсти, а тільки випити святу воду словами. Боже, очисти мене грішно і допоможи мені, щоб мене не пан а всі тільки благословлять. Справжні кова. Христосу Христився, дань! Христосу Христився! Христос бань! Христос охрестився! А пенна на что у всех по 14 мут сегодня, как и я, вперше, чувствуют эмоции, которые не схожи ни на что. Я второй раз хочу. А два раза можно? По-моему, я комик, не подробности этого канала. А за день можно? В древние времена. Би или би. А если мы это не ублескнем, то мы это собираем и имеем проблемы. А такое дело позволяет снять эти лишние эмоции из себя. Ну и плюс традиция. Конечно, в Иордане чуть-чуть теплее, чем у нас. Ну что, будем? Ну как хочется. Да? Не первый раз. Седьмой раз уже. И туда, кто? Стол за Христиане! Стол за Христиане! как это, оздоровление, укрепление духа. О, супер! Проверка себя. <реш> Ух, хорошо. Так, всем рекомендую. Классные відчуття. Температура супер, ветра нет. Я такое прочитал, что купаться не обязательно, обязательно мыться. Это уже тоже работает. Да нас украинский флот!

Сейчас вытираться, горячий чай. И на работу. Всем хорошего дня. Лера. Я ненавижу свою Лера. работу. Лера. Лера. Я. Еще раз я рак забыл сказать. Жека, иди, иди, одевайся. Вот зачем меня в кино снимают, приглашают в этот Голливуд?